Мне не нужно нести огонь и ждать орла. Я сам клюю себе печень. Пил вино жарким летом, очнулся в снегу, спать ложился брюнетом, проснулся седым. Что случилось со мной, сам понять не могу, а на сердце печаль и на ногу. Может быть, сейчас ты едешь в автобусе, и я вижу его откуда-нибудь. Назначенное расставание обещает встречу впереди. Как говорил мой старый инструктор джиу-джитсу, если твои приемы не работают, лучше сваливай. Как говорил мой старый инструктор джиу-джитсу, как говорил мой... Fly me to the moon and let me play among the stars. We know that spring is like on Jupiter and Mars. Но сердца их бьются. То она, то он силятся очнуться и впадают в сон. Так часто, оглядываясь на прошлую жизнь, я восклицаю: Боже мой, да кто я такой? У моего возлюбленного всадника нет головы. Он приходит. Дорогая, это вы или не вы? Он не понимает, я это или не я. Да, действительно, как отличить меня от меня? Этого уже не понимаю даже я. Если мудрый подаст тебе яду, прими. Пить амиксин и думать, что более не заболеем, что это все. Не хочется идти искать, выбирать, встречать. Больше никто не нужен. Мы станем еще добрее, еще приветливее и тоньше. С нами будут дружить квартирные эльфы. Маленькие ножки затопают в коридоре. Мы будем радостно целоваться, вставать рано утром, трогать руками свет, ездить на море. Проснется забытое чувство. Поздно листья кружат, слайды плывут, одинокие лодки. Играет со мной в прятки память, тронет сердце дрожью. Но куда летят эти желтые листья? Застыла и дрогнула время.